Приветствую всех! Сегодня я нахожусь на пикнике, который хочу заснять на видео, показать вам, какая зона отдыха для барбекю существует на острове. И плюс ко всему в магазине вчера я купила несколько экзотических фруктов, которые хочу показать вам в этом видео. На всех Канарских островах, кроме Фуэртевентуры и Лансароте, растут бананы. Они украшают ландшафт зеленым цветом. Бананы выращиваются на Канарах с 18 века. Но все мы знаем, как выглядит банан. Да? Такой желтая кожура. Но вчера я купила немного другой банан. Сейчас я вам его покажу. Вчера я купила вот такой банан, он называется красный, Платано Рохо. Его сюда завезли, говорят, лет 40 назад с Кубы или с другой южно-латинской страны, латиноамериканской страны, и пытались здесь адаптировать. В общем, адаптировался он здесь хорошо, и в больших в массовых культурах его не выращивают. Продают здесь, либо в Испании. Так как все канарские бананы, которые выращиваются на территории Канарских островов, их кто-то отправляют в Испанию, не далее. Вот этот банан сейчас я буду пробовать. Тут мухи летают. Я его ела уже ранее. Он достаточно отличается от другого тем, что у него он крупный, намного крупнее, чем обычный банан по вкусу. По вкусу он отличается от обычного канарского банана. Не говорю, что от других бананов вообще канарский банан отличается тем, что у него какой-то есть немного такой более приятный привкус. Какой банан, но с чем-то вкусный, очень вкусный. И плюс ко всему бананы, они очень питательные. Следующий после этого фрукта я хотела показать личи. Личи растет в Южно-Восточной Азии, и я думаю, что там он стоит очень дешево. У нас он стоит 9,5 евро за килограмм. Я вчера купила всего 3 штучки, и мне это вышло на всего, то есть он достаточно такой легкий, где-то на 1 евро с чем-то. Его называют еще драконьим глазом, потому что в разрезе он такой красного цвета, такой пупырчатый, и если его разрезать, то есть вот в таком виде, надо было аккуратнее резать, он напоминает драконий глаз. Вот эту кожуру можно использовать в декоре. Первый раз я пробую это растение. Вкус между виноградом и еще больше похож на виноград. То есть вот такая косточка и кожура. Следующий у меня такой не очень приглядный. Попробую его немножко поменьше разрезать. Я думаю, что он уже в магазине немножко перележал. Его тоже выращивают в Тенерифе. Я думаю, в Китае он стоит копейки, а у нас 9,5 евро за килограмм. Следующий фрукт является одним из самых моих любимых. Его очень люблю. Это маракуйя или парчита.
его разрезать. О, какой спелый. Вот эти вот. А запах какой стоит, невероятно. То есть берут ложкой и едят вот эту мякоть. Особенно поражает меня запах. Из этого фрукта делают очень вкусные ликеры, джемы, настойки, добавляют в кондитерские изделия. Растет он на лиане и очень красиво цветет фиолетовыми такими цветками. Он бывает разных цветов, вот. У меня вот такой вот. Сейчас у меня еще один есть, я вам покажу. Попался очень сочный. Можно даже не ложкой, а прямо так выпить. Очень вкусно. Вот есть еще такая тоже неприглядная. Он такой вот маракуйя бывает либо очень сладкий, либо немного кисловатый. Вчера в магазине маракуйя стоила 2,5 евро. Достаточно дешево. А рядом с маракуйей, то есть маракуйя парчита, еще лежал фрукт, который назывался гранадия. Вот то же самое, как бы только из другая разновидность сорта, стоила 9,5. На самом маленьком острове Эль-Хьерро выращивают ананасы. Вот такие прекрасные ананасы растут на острове Эль-Хьерро. Вчера я приобрела в магазине вот такой фрукт. Он внешне похож на маленькую такую зеленую несозревшуюся шишечку. Он носит название нони. И родом он из Полинезии. Сейчас он еще такой на ощупь твердый. В магазине мне посоветовали, чтобы его, когда употреблять, он должен быть мягким. В разрезе он белый и содержит очень много прям черных таких семечек. Достаточно таких, не особо мелких. Вот. Его употребляют, вообще об этом растении очень много написано сейчас в интернете. Он содержит и противомикробные, и противовоспалительные, и очень много антиоксидантов. Содержит большой список тех свойств, которые исцеляют, помогают излечиться от многих болезней. В общем, плюс ко всему, к тому, что он содержит очень много целебных свойств и помогает от многих, как профилактика от многих болезней, он содержит много также противопоказаний. Поэтому, если кто-то хочет употреблять такой фрукт, нужно изучить сначала его все свойства. Я не буду его сейчас разрезать, потому что на ощупь он еще не созрел. Как только он станет мягким, я, возможно, буду его использовать в пищу. Как мне сказали, что нужно отрезать маленький кусочек, без кожи, естественно, и добавлять либо в соки, либо в коктейли, либо еще куда, в свежем виде, естественно, и маленькими дозами. То есть, в общем, посмотрим, на что повлияет этот фрукт нони. Вот. Следующий фрукт, который я, наверное, вам буду сейчас показывать, я, наверное, все-таки перейду к манго. Манго и вот это мангос, а это манго. Вот вроде как бы по вкусу два похожих, но они отличаются. Вот этот фрукт манго, он такой более плотно содержит структуру, а вот этот такой ворсистый. То есть, когда вы его едите, чувствуете, что много ворсинок, и они бывают застревают в зубах. Вот не очень комфортно, но по вкусу вот это, мне кажется, более слаще, чем это. Оба эти фрукта тоже выросли на Тенерифе. Следующий фрукт я очень люблю. Следующий фрукт, который я вам покажу, я его просто обожаю. Он называется берромелон. Что в переводе, я не знаю, дыня груша.
либо дынная груша, непонятно. Но этот фрукт, его еще испанцы называют пепино дульсе, что в переводе сладкий огурец. Просто дело в том, что когда вы едите этот фрукт, одновременно у вас во рту вы чувствуете 3 вкуса. То ли вы едите дыню, то ли вы едите грушу, то ли огурец. Этот фрукт состоит на 90% из воды. Я не знаю, как его правильно резать. Если его так разрежешь внутри, он то ли похож на папайю, он недозревший, то ли на дыню. Вот эту мякоть внутри, она несъедобная, ее можно удалить. То есть едят только вот эту вот саму. Когда он очень... Тут кожура, она очень тонкая, ее не едят. Ее можно потом, как дыню есть. Ну, тут по вкусу он еще такой немножко не набрал солнца. И он такой еще не очень сладкий. Но, потому что я пробовала, я люблю этот фрукт, я его часто покупаю. Я их ела и спелые, и как сейчас не очень доспелые. Но когда вы покупаете, можно сразу понять немножко, да, то есть если он должен больше такой быть желтоватый, то есть тогда ты смотришь, но если он дома полежит, он может дозреть. И непонятно, что ты ешь. На самом деле, вот стоит он на рынках и в магазинах в пределах 3-4 евро. Такой он особо тяжелый. Для разнообразия я советую вам его купить и попробовать. Следующий фрукт. Я тоже люблю этот фрукт. Сейчас я это все уберу. То, что съели, надоели. Он называется... Его уже многие знают. Смотрите, какой большой созрел на Тенерифе. Достаточно такой прям крупный. Это питая. Его еще называют драконовое, что-то еще. Я уже забыла даже. Сейчас я его разрежу, и у меня тут все потечет. Я, наверное, лучше буду его резать не на доске, а вот на тарелке. Он у меня в разрезе. Вот такой бордовый. На самом деле этот фрукт особо никакого такого прям ярко выраженного вкуса не имеет. Просто сладенький. И много вот такого цвета бордового красного. Мухи сразу налетают. Много вот этих таких мелких семечек. Просто очень сладкий. Никакого такого прям ярко выраженного, как вкуса маракуйи или вот пера мелон. Нет. Сладкий, вкусный. Надеюсь, я не испачкала, кроме руки. Он еще бывает, когда его разрезаешь пополам. Я встречала и белые внутри начинку. Есть еще сам что-то такого как бы алло-красного цвета. А есть еще желтые. Желтые всегда внутри белые. Ну, такой вот необычный фрукт. Он сейчас уже часто, мне кажется, везде во всем мире продается. Завезенный тоже из южно-восточных. Это Южно-Восточной Азии, из Южной Америки. Ну, сейчас вот на Тенерифе, благодаря шикарному климату на острове, можно выращивать практически все фрукты. Самый распространенный фрукт, я не знаю, на Канарских островах, который растет практически везде, во всем уголке, на разных высотах. Это называется плод опунции. Опунция — это кактус. Он сюда был завезен из Мексики. Видите, какие у сосны иголки? Вот за счет этих иголок сосна питается влагой
из облаков. Вот, ну давайте пробовать. Но, кстати, я вам не рекомендую. Вот вы едете по горам, да, по дорогам, видите это растение, или просто даже гуляете, его можно увидеть. Никогда не срывайте сами. Я вчера, когда его даже купила в магазине, я видела на нем очень много шипов. Я взяла резиновые перчатки и старалась его так вот прямо, ну, скребакать руками, чтобы эти шипы удалить, потому что они вонзаются, миллион этих шипов, и потом просто вынимать их нужно только пинцетом. Очень достаточно такая неприятная штука. Ну вот. Вот такой он. Ало-красный внутри. Он такой очень сочный. Он, кстати, напоминает вкусом, как вот я сейчас ела этот дракониевый фрукт. Он, кстати, намного ароматней. Если драконовый фрукт вообще не имел никакого вкуса, просто сладкий, но этот же имеет вкус. Причем приятный такой вкус. Вот здесь можно жарить барбекю. Иногда здесь можно, как сейчас, оставляют некоторые дрова. Можно походить по лесу, здесь пособирать. И если ничего не найдете, то на всякий случай привозите с собой уже готовый уголь. Здесь стоят мусорные контейнеры. Ну, обычно я мусор всегда с собой сама увожу. Сейчас я подойду к детской площадке. Сейчас здесь вообще практически никого уже нет. Вот детская площадка, а далее площадка для собак. И там вот футбольное поле. Это вот маленький домик для лесничего. Он здесь, когда был, я видела, мыл машину шланга. И вот там уже дальше туалет. Отличная зона отдыха. Называется Лас-Лахас. Вот такая здесь идеальная тишина. Поют птички, шумит ветер. Так что приезжайте и наслаждайтесь природой. А вот если у вас что-то такое большое пожарить, например, ягненок или вот поросенок, то специально вот такой крупный мангал для крупной туши.